Не стану тебе врать, на вид довольно мерзко. Ну, ты взгляни. Что там? Зачем ты мне это принес? Смотри, это Микаэль. Да? Быть не может. Послушай, тут рядом твоя тетя, она немного в шоке. Повтори, что сказал мне раньше. Может, успокоиться, не знаю. Тетя Тони? Я понимаю, что доставил тебе кучу проблем. Мне, правда, очень жаль. Хочу, чтобы ты знала, я в порядке. Да ни хрена ж себе. Обалдеть, да? Да, должен признать, я изменился. Теперь я не смогу бегать и видеть. Это немного странно, но не так уж и страшно. И в целом я в порядке. Надо мыслить шире. Все, забирай. Это твой племянник. Возьми.